Всем привет, народ. Надеюсь, зараз со звуком все нормально. А я сегодня играю в VR в очень страшный хоррор. Я уже поиграл, зараз записываю начало. Я обосранный полностью. Так что, если тебе нравится такая рубрика VR, ставь лайк, пиши комментарии, ну дай про это знать. Ну и можешь меня поддержать, да? А мы начинаем. О! А куда двери открываются? А давайте мы просто походим. Подымемся, что тут есть. Шуньгун хайга. Всем Симпай. Итак, что у нас тут? У нас тут и... Загрузка. Все правильно, загрузка. Так, хорошо. <coughs> что мы имеем? Пока что только обосранные трусы. И все. Так, у меня есть руки, и это уже хорошо. Можу давать пизделей кому-то. Палка. На, мразь, сука. Здрасте. Я до вас. Хотя не сильно хочу, если честно. Удобная система. Все открывается само собой. Ну давай, что тут такое? Ну я не бачу. Ну туда я бы Ну да, тут же подсвечено, в принципе, хули туда поперся. Ну идем такие на расслабончики, в якусь неизвестную хату, забытую, за. Заколочену. Вот... Э, чего меня не смущает что все двери сами собой открываются? Вот чего и я иду туда? Якое хера? Так, здрасте. Э, Кто-то есть дома? Тут доставка кирпичей. Кирпи -э, уже пару кирпичей готова. О. Фонарик. А фонарик. еще и, шо, и шо фонарик? О! Фу, блять, испугался, я в руку фонарик. Ну хорошо, ну типа у меня есть фонарик, но он не работает. Нахера я его взял? Хотя я понимаю, что если есть фонарик, значит тут не будет света. Мне это не нравится. А можно выключить? Вот я, я выключил бы, если честно. Нельзя, я понял. Хорошо. Два коня. Красиво, красиво. Хуй поспоришь. Так, и тут у нас есть вариант, куда пойти. Направо или налево? я пойду сюда. Здрасте. Тут я темно, не хочу сюда идти. Пойду туда. А тут, в принципе, не лучше. Пойду туда. Просто затягиваю время, чтобы ну, не обсираться. Вот классно, если бы фонарик работал, да, например. Я еще нахера-то... А, здоров... Бля, он так хуево светит. А в чем смысл моих похождений тут? -а? В, чем, в чем в чем суть? Ладно. Пока что ничего ничего не понимаю Просто идти прямо, да? Бардак. Кто тут не убирается, а? Кому? Кры, блядь, сука, крысы, летучие мрази, Блять. Сука. Блять, кто разводит крыс? Вы разводите крыс? Сука, на рассознание потеряю. Ну, я надеюсь, что там не будет... <гас> Ой, двери закрыты, ванны было были открыты. Я зашел сюда, господи. Тут не будет скримеров сзади? Пожалуйста. Ну я сейчас... Ша... Ну сдохну. Фонарик сижу. <паспалляем> Фонарик, работай, <и> мразь. Эээ... <ptim> <паспалляем> <паспалляем> О, спасибо, свет включил. Спасибо, спасибо. Сука, что это за шептун летал? Кто-то шептуна и он летал. Сам с собой. Ну кто ж, ш... ну что ты шепчешь, мразь? Ну что, я не понимаю тебя. Скажи нормально, подойди, скажи. Только не пугай. Он шепчет, бля. Блять, фонарик меняется в руках, это, я обосраться можно. Нахуя? Вот зачем вообще я решил играть в хоррор? Зачем, блядь? Чтоб шо нахуй? С утра еще, чтоб, блядь, проснуться. Блядь. А, -а, -а, -а. Шо? Кто? Д? Ты? Блядь, вырубай, блядь, будильник свой нахуй. Не, не смешай. Давайте, у меня есть для тебя предложение. В общем, я тебе кажу такую информацию. 13 травня будет Кубок Украины и играет Динамо Заря. А под видео ты можешь найти ссылку, я когда тебе 2500 гривен бонусе на первый депозит. Ведь паримач. Ях тебе такая. Договорились? Слухай. Окей? Нормально? Ладно, кажется, я и не. Ей явно неинтересно. Ладно, иди в пизду. А если вам интересно, можете как бы перейти по ссылке под видео. Зараз опять сохнали хоть хуйня. А... Ну почему оно все само закр... Отк... закрыто? Закройся, блядь, закройся. нахуй надо. Я до дома пойду. О, при привет. Ага, это мне треба зараз будет вызывать демона, да? Вот. А сейчас весь, весь. хера себе. Эээ, а, шо? Ты мне пока что ничего не показываешь. О! А, а. Обязательно летать вокруг меня? О, привет. Мразота тупорыла. Хули ты, блядь, призраком стал. Умри, давай успокойся, блядь, отдыхай себе там. Призрак, она, блядь. Фух. Теперь ты моя будешь пугать постоянно, да, мразота? Тупорыла. Причем. Что у вас тут? Здрасте. Кровать. что то явно протек. Ха -ха. Ладно. Фу, блядь, ну кто там лазать, Кто лазать, блядь? Зачем? И... Тебе делать нехер, чувак? Или чувиха, или кто там? Почему тут все темно? Я не люблю хорроры, я не хочу. А -а -а иди нахуй. Там никого нема, блядь, никто не заныкался. Вот, вот я, я, в, чем, в чем моя мотивация пойти в полуразрушенный дом с фонариком, там, где уже явно какая-то ебала происходит? В чем моя мотивация? Почему я сюда пришел? Правильно, закрывайте двери за собой. Самое большее, что я не хочу, это скримеров сзади. Это просто ужас. Я не принесу, ты понимаешь? This way. Uh, хорошо, пошли. И шо, и шо? Хорошо. Отлично, отлично. Дверь открылась, сами собой. Ну, пожалуйста, только сзади не треба скримера. Я ебать, я... Я ж нахуй умру. Ну если сзади будет, это же ну, просто ужас. Ну, прикиньте сзади скример. <плодисмент> Отвернись! А, а, бля, я раз перед ебалом будем у меня! На, на, на. Я уже готов быть ебалом! Я не дивлюсь назад даже, не дивлюсь, не дивлюсь! А у нас сзади, да? А, не, мне треба выключить. Выключайся нахуй! и чего ты добился? Ты, блядь, стукал в двери, а теперь открыл их и, и В чем смысл? Олень, это ты? Нахера? Ой, блядь, скажи, сука, конь, конек, грубунок. Я тут вообще семья, расскажи. Хорошего, она погана. Можно с ними, с ними общаться. Мы, блядь, мы уже под локтем испотило. Я уже не кажу про подмышки, сука. Вот тут книжки зараз будут падать, да? Ага. Да, расскажешь кому-то другому. Ага, так и детская комната. Было много детей. Двери до сих пор сами собой открываются и закрываются. Ну все, я, я, там блять на вьюсе сука во-во так тут такие дитки тут куклы кто-то раскидал ну давайте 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 я иду я иду на бачу ногу сука ты все пропал

Сука. Руки трусятся. Так, а давай ты что-то уже... Ну, чтобы я не обосрался. Господи, что за дом? Звонят. Алло, здрасте. Алло. алё алло. Дайте радио свои выключи. Да выключи радио, мразь. <свят> О, спасибо. за это спасибо, за это спасибо. А смысл открывать мне двери, если они потом закрываются и тут ничего не мая? В чем прикол? Просто чтобы я открыл двери, чтобы типа взаимодействовал в Кто там? Если там играть хуйня, я открывать не буду. Ладно. Спасибо, спасибо. Я, в принципе, мог и сам открыть. Блядь, хуета я. Ой, господи. Сука, подъеб на подъебе. Что-то так не хочется туда идти, если честно. Нет, а давайте я туда не пойду. Вот возьму и не пойду просто, а? Вот будет классно, я считаю. Народ, где вы? сюда. Народ, давайте, если вам хочется продолжения, вы поставьте лайки, або напишите в комментариях. Потому что, ну, я уже все, я даже, блядь, сознание потеряю. Не знаю, народ, было вам стрёмно, не было, но я обосрался знатно. Пару раз так точно. Ой, блин, я уже... Я только что хотел подойти до дивана, хотел подойти на дивана, и я нажимаю вот этот стик, блядь, на, на этой хуйне. Что подойти. Сердечко моя зараза остановится скоро, я вот чувствую прям. Если ты хочешь продолжение, ставь лайки. А 2500 гривен бонусов ты можешь забрать все, сюда, нажимай на эту кнопочку и забирай их. А на этом я с вами прощаюсь и жду вас в следующем видео. Пока.